В официальном сервисном центре Deutsche Mechanica прошла финальное тестирование духовка Bosch. После финального теста успешного мастер Александр собрал ее. Духовой шкаф полностью исправен, собран. И официальный сервисный центр Deutsche Mechanica на сервисном транспорте доставит духовку Bosch обратно ее владельцу. Мастер подключит, проверит, протестирует уже на дому и выпишет гарантию на все произведенные работы и установленные запчасти. Если у вас есть необходимость в диагностике, ремонте бытовой техники, официальный сервисный центр Deutsche Mechanica предоставит вам эти услуги.